Ну, рассказывайте, что там в Турции? Нет, спасибо вообще большое за все американским друзьям. Они многое делают для того, чтобы изменить ситуацию. Но посмотрим, что родится через этот хаос, который сейчас сформировался на территории севера Сирии. Вообще, конечно, для Эрдогана война – это и результат, бесспорно. Он хочет войти в историю Турции как новый Ататюрк. И с этим я абсолютно согласен. Для него важна победа, для него важно расширение зоны влияния. И однозначно север Сирии – это зона интересов для Турции в целом. Вообще понятие границы между Турцией и Сирией – это понятие проблемное с точки зрения турок, да? Не с точки зрения международного права. А турки бы хотели видеть это несколько иначе. Была же известная фраза, что Турцию обрезали по самую нефть, да? То есть это север Сирии, север Ирака. И, конечно, Турция хотела бы иметь определенные преференции на этом направлении. С другой стороны, абсолютно согласен, что война – это процесс, потому что процесс для Эрдогана тоже важен. Потому что внутри страны достаточно сложные тенденции. Очень сложные. Это касается и оппозиции. Кресло шатается, слишком громко сказано, не шатается. Я даже думаю, что может это все игра Эрдогана, игра с оппозицией. Это еще надо посмотреть. Но есть очень серьезные опасения, насколько турецкая армия сильна. Не зачистил он там исламистов, не сделал он их единым Кемалистским фронтом. Ровно наоборот. Турецкая армия в достаточной мере сейчас ему подчиняется и готова вести боевые действия. Но умеет ли она их вести? Огромное количество генералов арестованных, огромное количество проблем, которые были в армии, ослабили ее. И сейчас Турция сегодня подтягивает уже подкрепление. Это о чем-то говорит, границы. Затем следующий вопрос связан с тем, что на Эрдогана действительно о том, что у них в Генштабе сидят не идиоты. Ну, а однозначно, всегда подтягиваются по мере продвижения. Они в качестве резерва первую егейскую армию, где как раз самая современная бронетехника. Вот в том-то и дело. Значит, ну оставим это детали. Значит, теперь дальше. Детали можем долго обсуждать, какие там танки подходят и насколько они на что-то способны. Вы же говорите, что там это самое, что-то не понимаешь. Значит, детали деталями. Теперь дальше это не детали, это дальше это вопрос, связанный с оппозицией. Турецкая оппозиция заявила, что нужно устанавливать прямой диалог с Дамаском Эрдогану. Если не впрямую, то косвенно, сказали они. Что имели в виду? Вопрос философский. Это глава оппозиционной Народно-республиканской партии Кемаль Кылычдароглу потребовал этого от Эрдогана. Это очень важно на фоне, скажем так, усилий по стабилизации обстановки в Сирии. Насколько Эрдоган к этому готов? Вообще-то с Асадом они вместе отдыхали. И жены их долго состояли в переписке. Поэтому, может быть, как раз через женскую дипломатию можно и наладить здесь что-то заново. Но насколько через возможно. Но через Москву проще. И в этом очень большая роль будет России. В результате обнимания одного вождя со другим Башар Асад отказался от претензий к огромной территории Александрии и так далее. Дальше это вопрос наступать. Я вас очень внимательно слушал, Семен Иванович. Я старался, я терпел. Значит, дальше это неоосманизм. Турция есть негласная политика, наступательная политика, неоосманизм. Она включает в себя и мягкую силу, и нужно показывать жесткую силу. Эрдоган заинтересован в том, чтобы показывать жесткую силу. Эрдоган заинтересован, чтобы показать, что он на что-то способен с точки зрения жесткости, с точки зрения продвижения своих интересов и ценностей через жесткую силу. Ведь ноль проблем с соседями, она до сих пор зафиксирована как концепция Турции на сайте Министерства иностранных дел. Ноль проблем с соседями можно достигать как? Не только путем обнимания, но и путем наведения порядка у соседей, как ты хочешь. Вот то, к чему стремится Турция сегодня. И с точки зрения ее интересов, это вполне логично. То есть сегодня Турция сделала для себя вывод, который курды не сделали. Курды выбрали в качестве своего, так сказать, с кем они сотрудничают, это были Соединенные Штаты Америки. Надо правильнее выбирать, с кем сотрудничать. Вот Турция сделала вывод, что можно рассчитывать на себя. И было известное заявление министра иностранных дел, что мы теперь будем смотреть, что происходит в поле, что происходит на земле.
И турецкая политика должна быть гиришимджи, инициативная, наступательная, и инсани, человекоориентированная. Что за человекоориентированная? Это не значит, что человек превыше всего. Это значит, что гуманитарная миссия, турки будут продвигать себя там. И через экономику, и через создание там, каких-то получения концессий. Им это выгодно. Им это выгодно. Соответственно, здесь очень важно, это то, что будет дальше. Турки могут, да, не остановиться. Они могут пойти дальше. Это может быть движение, вопрос, кто остановит и как. Иран сегодня уже выразил свою позицию. Это негативная позиция. Было заявлено, что Иран этим недоволен. Саудиты этим недовольны, но и европейцы недовольны. А Эрдоган сегодня достаточно четко сказал, что ему все равно, кто и чем недоволен. Саудиты ли, которые погрязли в Йемене, как он сказал. Европейцы ли, которые пусть сидят и ждут, если они так продолжат такую политику, что беженцы пойдут к ним. Эрдоган, по сути, вступил в конфликт со всем сопредельным миром, и это вписывается в его видение, вписывается в видение неоосманизма.